Всем привет! Естественно, это мой ZI-1. На одометре у него 35 тысяч километров. Это было битье. Вот, бит он был так, что у него погнуло подрамник, рычаги там, то есть подвеску меняли. Соответственно, то был ZI-1 17 года, праворуки японский. А это, как вы поняли, мой Азик. 12 год. Правый руль тоже японский. Соответственно, вот то, что написано 190 500, это не верьте. 15 тысяч минусом. Это лифхакером баловался так для экспериментов. По сути, здесь 175 тысяч пробег. Так, вернемся к нашему ZI-1. В чем суть? Как бы неизвестно, сколько его ходовки лет. Потому что, сами понимаете, если перебиралась ходовка, то есть битый, гнутый подрамник, гнутый рычаг и так далее, что-то тут менялось. Что-то тут менялось, поэтому родной пробег неизвестен. Но судя по пыльникам, вроде как стойки еще от ZI-1 стоят, потому что место различия в пыльниках, это визуально видно. У ZI-1 пыльники были ущербные. Ну вот получается 35 тысяч. Сомневаюсь, конечно, что линк стабилизатора был отдельно купленный, скорее всего он родной. Вот 35 тысяч. Он даже вроде почти не гнутый. Да, вроде не гнутый. Но прикол в том, что он уже застучал. Как это понять? В общем-то ездишь, ходовка вся жесткая, все заезжишь, но на качке, на кочках начинает постукивать так неприятно. Причем в чем суть? Как это проверить? Соответственно, снять колесо, подомкратить упавшее колесо вниз, то есть за диск, и поболтать руками линк стабилизатора. Если стучит, значит он. Получается, на белом лифе тоже первыми умерли линки стабилизатора, самые-самые первыми. Так и здесь, на 35 тысяч. В общем-то, у знакомого тоже первыми, по сути, линки стабилизатора пошли в утиль. Так, как тут подержать и пошатать, чтобы видно было. Блин, ничего блогерского нету. Как это все сделать-то? То есть вот он палец, и вот так шатаешь, и не видишь, да? Просто шатаешь как бы его. Есть микролюфт, прям совсем микро. Но этого достаточно, чтобы он стучал. Причем эту падлу откручивать очень тяжело. Здесь внутри большой шестигранник, часто грязью забивается и ржавеет. Это вообще просто жесть, как их откручивать. Поэтому я сначала проливаю ВДХой, потом езжу какое-то время, еще раз проливаю ВДХой. Еще езжу, еще раз проливаю ВДХой. И потом оно более-менее откручивается. Сюда, соответственно, шестигранником, а сюда, внимание, ключ на 18. У меня ключ на 18 девственно чистый. То есть им никто не пользовался, его никто не брал. И вот ключ на 18 есть в лифе. Вот в этой детальке. Внимание, ключ на 18. Это просто какой-то идиотизм. Соответственно, вот он новый линк. Это, короче, полиуретан. Совсем новый. Один. Падла, один. В чем суть? Если обратить внимание, у него с внутренней стороны гайка на сколько? На 17. Ну, наварена на болт. А снаружи используется гайка на 19. В итоге можно законтргаить, закрутить, выкрутить. Офигенная конструкция. Получается, на белом такие уже 1050 прошли. Может даже больше. Вот тем более, что полиуретан жесткий. Тут не такие нагрузки, как на рычагах, потому что кто-то слышал, ставит полиуретан на рычаги, и у него начало ломать железо на рычагах. И здесь, конечно, все более-менее нормально прошло. То есть на белом лифе до сих пор они ходят. Я их там менял тысячах на 120, если я не ошибаюсь, а уже 170. Ну да, 1050 они уже вроде проходили. Вот такие вот линки. Но кроме линков, наверное, ничего пока не советую. Ничего больше не ставил, не тестировал. Еще я тут вот такой зарядник купил, но о нем чуть позже расскажу. Сразу скажу, есть проблемы. Вроде заряжает, но не без проблем. Короче, поехал я домой. Сразу говорю, дальше смотреть особо не на что, буду просто целиться в приборку. Дальше будет просто рассказ. Ой, ну вот эта машина, по сути, купили, был пробег 30 тысяч нарисован. Сами понимаете, понятия не имею, родной это пробег, не родной пробег, сколько скручено. Он даже у Штыгайла был скрученный пробег на машине. Вот, подвеска точно тут перебрана после ДТП, частично заменена. Какой ресурс у той замененной подвески? Фиг его знает, скорее всего, что-то самое дешевое брали. Вот такие вот дела. Поэтому подвеска, конечно, пока ничего нельзя сказать. Вот что мне еще нравится в ZI-1, это можно отдельно врубить вентиляцию окна, то есть только на окна.
В ВАЗиках такого нету. Здесь есть. В дождь хорошо помогает не включай кондиционер, вырубать обдув и продувать стекла. Вот, соответственно, мы купили. Она была без батареи. Я тут пока просто прокачусь. Послушаю, что еще стучит в подвеске. Вот вроде стук и исчез. Да, вроде стук и исчез. Стучал однозначно линк стабилизатора. То есть если все работает исправно в машине, а стук только качающийся. То есть когда подвеска качается там на ямах, на неровностях и так далее. И только ударами туда-сюда, как будто где-то болт не закрученный. Это вот линк стабилизатора с большой долей вероятности. Особенно на маленьких пробегах. Так, ладно, прокатимся, послушаем. Да, все, стуки исчезли. На неровностях там она уже стучала. Хотя там люфт такой полмиллиметра, но его хватает, чтобы очень неприятно стучать таким глухим стуком. Да. Вот, и, соответственно, линк стабилизатора. Не знаю, ну, на вид он родной. То есть, теоретически ему 35 тысяч. И его разбило. Такие вот дела. И на белом, соответственно, когда я купил, пробег был 1055. И тысячах на 70, на 80 раздолбало первый линк стабилизатора. А потом второй. То есть, первыми вылетают линки стабилизатора. Далее расскажу такую маленькую историю двухлетнего ZE1 с пробегом там что-то под 20-ку родным, который прошел за 2 года почти 80 тысяч. В общем-то, ходовка там была в порядке, новенькая, ну как новенькая, поняли. Вот. И где-то после первой зимы начали появляться всякие стуки. И если я не ошибаюсь, человек перебрал стойку первым делом. То есть поменял там подшипник, ну, причем там подшипник скольжения пластиковый. На удивление, то есть там 2 половинки, так сказать, кольцо пластиковое, все пластиковое. То есть пластиковый подшипник скольжения, это опора стойки. Никогда такого, конечно, не видел. Вот. Это безобразие, короче, в него вроде как начало стучать. Я еще вроде как снимал видео, но потом решил удалить, подумал, что бред. Ну, короче, он поменял. Вроде стук сбавился, но не исчез. И вот так вот получается, это прошел первый год. То есть первый год у него все было в порядке. Он его купил, получается, начал ездить перед зимой. Зиму отъездил. Лето, и вот началась вторая зима, и на вторую зиму пошли вот эти проблемы. То есть линки стабилизатора у него тоже умирали не так давно. Поменял тоже там где-то, не помню, ну 1080-90 плюс-минус, когда они у него сдохли. Прикол в чем? Стук так и не ушел. Подозрение было на рычаги. Рычаги вроде шатали, были надорваны втулки. Я как бы, блин, забыл снять, у меня его рычаги лежат. Поменяю втулки и обратно поставим, потому что пальцы живые, вторые в сальном блоке живые, а вот передние качающиеся, они подорваны. Думал, они стучат, поменял рычаги, стук не исчез, то есть у него стойка перебрана, рычаг перебран, стук не исчез. Прикол в том, что он еще несколько раз падал правым колесом в люк на скорости, там до порыва резины и битых дисков. Вот, и недавно решил он, короче, заняться плотно этим стуком. Все мы знаем, что такой миф, что стучит подрамник. Решил он, короче, поменять сайлентблоки подрамника. Ну, соответственно, все это там что-то в районе, не ошибаюсь, 2015, там работа, сайлентблоки там и так далее, полиуретан поставил. Параллельно сказали, что надорваны подушки двигателя. Да, здесь есть подушки двигателя. Я вообще категорически не понимаю, зачем на лифах подушки двигателя. Особенно если учесть, что здесь электромотор с жестким приводом. Никаких коробок, вибраций, там, цилиндров, прочего нету. Ну ладно, поменял еще подушки двигателя. Ну и на всякий случай втулки стабилизатора на полиуретан. Ну, подушку двигателя вроде взял целую, не полиуретановую. Все поставил. Соответственно, замененные рычаги, линки стабилизаторов на полиуретан помененные, как я понял. Подрамник, двигатель, все поменено, поехал. Что вы думаете? Стучит? Стучит. А ему до этого еще говорили, что у него рейка стучит, рулевая. Ну, поехал он чинить рейку. В общем-то, там что-то связанное, так понимаю, с резинками, короче. В общем-то, перебрали ему рейку, починили. Поехал. Стучит. Стучит. Вот такие дела. То есть он перебрал подрамник, подушки двигателя, рычаги поменял, там втулки все, рейку перебрал, все еще стучит. В конечном итоге он добрался до стойки, разобрал стойку. Так, тут на мойку заеду, приторможу. Разобрал стойку, короче, как я понял, поменял подшипник стойки, опорный вот этот, пластиковый. И стуки исчезли. То есть все стучало, конечно, в комплексе, то есть он как бы по очереди менял, и оно стучало, продолжало стучать. Но вот это подшипник стойки. Кстати, с подшипниками стойки я уже сталкивался.
Так, видосик что-то оборвался. Соответственно, опора стойки, я о ней уже говорил, подшипник. Он ставил не оригинал, и он там что-то у него проходил меньше 20 тысяч. И застучал. У меня на других машинах тоже были проблемы с опорами стойки. Всегда, когда ставил не оригинал, оно ходило, 10-20 тысяч и начинало стучать. Вот всегда. Такие вот дела. Поэтому, если собираетесь перебирать стойку, то опору стойки брать либо контракт, именно имеется в виду подшипник, да, опорный стойки, либо контракт, но только надо его пощупать, чтобы он не люфтил. Вот. Неизвестно, сколько он проживет. Либо оригинал покупайте. Потому что если купите не оригинал, переберете стойку, то через небольшой промежуток времени начнете перебирать всю подвеску и поменяйте там все. То есть у человека формально вообще все, что могло стучать, он перебрал. В итоге оказалось, что сдохла опять та деталь, которую он уже менял, которая стучала. Да, то есть у него, получается, застучал вот этот подшипник опорный, и он его поменял на не оригинал. Стойку купил новую, там сайлент-блок, все новое купил. Такие вот дела. Так что имейте в виду, когда занимаетесь подвеской, что в основном, в первую очередь, стучат линки стабилизатора и подшипники стойки. И дальше уже по обстановке все остальное. То есть, если что-то стучит, да, но ничего не болтается, разберите стойку, поменяйте подшипник. Хуже не будет. Вот. И желательно ставить оригинал, потому что если поставите не оригинал, то очень скоро вы опять его полезете менять. Вот такие дела. На белом, соответственно, уже стучит вообще все. Перед, зад, там все уже раздраконилось. Вот, контрактные рычаги, порвались сайлент-блоки. По-любому также стучат подшипники в стойках. Причем стойки передние рабочие, но, скорее всего, стучат подшипники. Там вообще хана. Там все надо перебирать, смотреть. Но лезть, менять подрамник прямо... И, подрамник, втулки стабилизатора там и так далее, я советую в последнюю очередь, самую-самую последнюю очередь. То есть начать внимание обратить на линки и на подшипники опорные в стойках. Вот, это в первую очередь. А затем уже рычаги, и уже рычаги, там, рейка рулевая. И в последнюю очередь уже всякие там втулки подрамника и двигателя. Это то, что стучит наименьше. Разве что, если вы сильно гоняете. Такие вот проблемы у этих машин, геморрои. Говорит, что стуки исчезли вообще все. Так что будем посмотреть, сколько это все проходит. Я тут, соответственно, проехал. Стуки исчезли тоже абсолютно все. В общем-то, пролил силиконом все сайлент-блоки. Теперь я их подливаю силиконом сверху эпизодически. Вроде он как нейтрален и немножко защищает там всю эту фигню. Вот. И не дает им засохнуть. Такие вот дела. Все там проливаю. Будем посмотреть, что из этого получится. Единственное, что у меня на белом лифе уже и привода все, и рычаги, и стойки, скорее всего. Сзади амортики поздыхали. Там дофига всего. И наконечники рулевые менялись. В общем, там все было. И ступичный подшипник менялся. Проблема в том, что я все записал на видео, сохранил, сразу не выложил. А теперь не могу найти, куда оно сохранилось. Там телефон был, один, другой, разбитый, не разбитый, ноутбук, компьютер. Что-то куда-то закинул, так и не могу найти те файлы. В общем, я там про все снимал. По факту оказывается, не оригинальные запчасти это в среднем 1000 на 20. Плюс-минус. Когда больше, когда меньше. Поэтому все-таки советую ставить оригинал. Или что-нибудь такого же качества, как оригинал. Хотя это очень спорная тема. Вот. Теперь действительно всем пока. Если найду, выложу.